Все случилось, пока никто не смотрел. Тихо, украдкой. Они запустили зубы в этот город. Все отводили взгляд. Не поднимай шум, не любопытствуй. Вампиры пришли, и никто не сказал об этом ни слова. Они захватили город. Ополчились друг на друга. У них было все. Но им мало. Я чувствую все. Ненависть. Жадность. Все их злодеяния. И эта ненависть теперь везде. В их крови. В головах. И в моей голове тоже. Они думали, что они все сильны, но теперь поняли. Поняли, что за ними придут. Им страшно. Что делать вам? Показать им зуб. Что-то не так. Думаю, мы оказались в другом измерении. Госпожа Шепот! Я уже видел этого призрака, когда мы сражались с Носферату. Носферату! Она хочет увидеть тебя, наблюдать. Найти красную дверь, она будет довольна. Thank you.
Это точно не волшебный лес. Красная дверь, о которой говорил призрак.
использую плащ. Готов поспорить, эти ключи тут не просто так. То же самое было с Носферату и его сдвиги на бабочках. Надеюсь, Ребекка и ее команда все еще ждут нас в морском центре. Некрополь. Отличное название выбрали. Уж лучше быть в аду. Да тут несколько вампирских фан-клубов.
исчезаю. Впереди памятная табличка. Как же курить хочется. Они, какой ты на самом деле. Ты бы снова остался один. Я вижу все, что творится у вас в головах. Что странно, я еще жив.
Все чисто. Новый день, старые проблемы. Их друзья, их семьи, их соседи. Так не должно было быть. Но зло всегда было рядом, внутри. Использую плащ. Последний.
разочарование. Морской центр. Я не спец по растениям, но сомневаюсь, что тут должны расти кошмарные деревья. Те, кто страдают больше других, несут груз их грехов. Они рады. Они хотят этого. Превратила этих бедняк в какое-то удобрение. Надо избавить их от ничего. Сначала надо избавиться от дерева.
исчезаю. Так-то лучше.